Ну а я тем часом запрошую до центрального микрофона первого нашего сегодняшнего гостя. Это министр внутренних справ Арсен Аваков. Добрий вечір, пане міністр. Отож, напередодні виборів було дуже багато розмов про те, що на цих виборах можливі вкидання, фальсифікації, підкуп голосів і так далі. Але судячи зі звітів міжнародних і українських спостерігачів, перший тур пройшов цілком демократично, рівно, і тому я хочу поцікавитися для початку, які ваші враження від процесу голосування і від процесу підрахунку голосів. Дякую, дякуючи українцям. Перший тур пройшов демократично. Действительно так. И слава Богу, что мы здесь можем в спокойной обстановке говорить о результатах. Да, действительно, у нас 37 кандидатов проиграли, поэтому, может быть, не все довольны политическими результатами выборов. Но стоит сказать, что эти выборы прошли на удивление, а может быть, Теперь такое будет не удивление, а такой порядок у нас, что спокойно, хорошо и организовано. И это большой плюс наш, потому что демократия тем и хороша, что она работает в длинную. Сначала мы выберем всенародно своих представителей, потом это будет давать результат. Даже если нам в какой-то момент не по душе наш кандидат не прошел, то вот такая демократия, она будет работать в длинную. Мы имеем довольно спокойную ночь голосования. Мы имеем, тем не менее, тут, может быть, стоит посмотреть на слайд, 2662 обращения вот к этому моменту времени начиная с ночи голосования 31 марта и э, по сегодняшний день. Это обращение по всей стране. В основном это незначительные нарушения, которые мы фиксировали. В основном это э, разные ситуации от незаконного голосования до э, незаконной агитации, оприлюднения, э, фотографирования бюллетеней. Открыто у нас 66 э, ЕРДР производств и по ним идется э, расследование. Это очень важно, чтобы мы по каждому из этих нарушений э, дошли до конца и дали оценку, потому что в целом э, получается, что главный лейтмотив этих выборов ⁇ это превенция. Так работало наше министерство, превенция, предупреждение э, преступлений и незаконных схем, и мы здесь, я считаю, достигли э, определенного результата, в том числе и благодаря вашей программе, когда мы здесь с вами обсуждали возможные схемы фальсификации, показывали какие-то там схемы. И я думаю, что это сработало, потому что во многом, например, схемы из бюджетных средств нам удалось вместе с вами побороть. И это большой плюс. Зрозуміло, але це зараз, коли ми говоримо, ми кажемо про те, що бачили спостерігачі. А те, що не видно звичайним людям, я маю на увазі елемент кібербезпеки. Були спроби кібервтручання у роботу, наприклад, серверів, ЦВК, чи якихось інших технічних об'єктів. Да, так, цього вони не відять э, наші збирателі, цього не бачать журналісти. але об этом стоїть сказати. В цьому році вперше ми підписали соответствующий меморандум з центральної збирательної комісії і разом з СБУ і э, зв'язком. киберполиция контролировала ситуацию, связанную с атакой на сервера. На сегодняшний вечер мы констатировали несколько попыток так называемого сканирования системы. То есть прощупывание системы, сканирование точек входа, уязвимости и так дальше. Эти сканирования происходили с IP-адресов в Украине. Это, как правило, оказались взломанные роутеры из Российской Федерации. К нам пытаются пробиться разные в таких вот попытках тестирования нашего разные хакеры из Индии, Китая, используя ПНС Соединенных Штатов, в основном основное базирование в Российской Федерации. Но все эти атаки были успешно на этот момент времени отражены, и мы имеем ситуацию, при которой уже у нас почти 95% протоколов обработано, и система работает без боев. И это очень хорошая работа наших специалистов из СБУ и из Киберполиции. Тепер стосовно ще одного моменту роботи ЦВК. Вчора журналісти звернули увагу на те, що біля приміщення ЦВК увечері почали збиратися такі, як це називають, молодики фізичної статури. Не зовсім зрозуміло, що вони там роблять. Зранку вони де теж там продовжували перебувати. Можете пояснити, хто ці да, люди да, і да, що да. Ми вони? Такі та нещасні ребята, котрий приїхали із Харкова, одна із охранних компаній, якою наняли. так сказать охранять э, потенциальную схему в случае протестов э, они прибыли с утра 31 числа сразу познакомились с киевскими нашими полицейскими и до вечера находились там на месте под контролем и э, доходило уже до смешного склад ну не гоните нас нам некуда больше идти мы здесь посидим на скамеечках я не вижу в этом угрозы и в целом хочу сказать что по всей стране мы практически не наблюдали никаких силовых действий никаких компаний. Никто не видел никаких агрессивных действий вокруг тех же там, национальных дружин, которые работали наблюдателями. И мы, честно скажу вам, отдельно внимание им уделяли и за ними смотрели. И, например, те же национальные дружины. В прошлый раз вы просто о них подробно спрашивали, поэтому так, сейчас вот я, я останавливаюсь. Да. Булыки, а. этих 2600 злышком. Да, примерно порушений. я специально смотрел структуру, примерно 116 об нарушении этих фиксаций, производились вот этими наблюдателями. Ну а большинство из вот этих фиксаций, самая активная группа, это группа громадской мережи опора, Ольга Явазовская здесь. И я хочу подякнуть и за спевпрацю. И еще хочу... Да, это важно. И это очень важно. Надо сказать спасибо тем, кто готовил эти выборы. Вы вдумайтесь, у нас на избирательных участках работало почти 600 тысяч украинцев. С секретарями комиссии, обычными людьми, наблюдателями. Это феноменальная цифра. 135 тысяч работников только системы МВС, полицейских, спасателей, нацгвардейцев, пограничников тоже обслуживали эти выборы. Это огромная работа, и все сработали очень хорошо. Я хочу поблагодарить каждого, кто внес свою лепту. Спасибо. Зрозуміло. Ну і тепер Дякую. хотілося б перейти до другого туру виборів. Ви коментуючи результати вчорашнього дня, сказали, що другий тур президентських виборів буде жорсткішим, ніж перший. Поясніть, будь ласка, пане міністр, що ви маєте на увазі під словом жорсткіший і яким він буде за вашими прогнозами. Знаєте, один із комуністичних класиків говорив, що по мірі двіження к соціалізму класова боротьба наростає. Так у нас тут, по мірі к результату наших виборів. Я думаю, что политические столкновения будут и дебаты будут нарастать, и этот факт, ну, к сожалению, приходится констатировать. Но что касается обеспечения выборов и с точки зрения безопасности, та схема, которую мы применяли на первом этапе, на мой взгляд, более сложном этапе, сейчас будет работать, я думаю, что мы сумеем полностью обеспечить этот процесс, и после окончания второго тура, так же, как и сейчас, сможем спокойно об этом рассуждать. И я вам хочу привести пример. Есть, когда я просматриваю список нарушений, когда мы мониторили все это, да, то больше всего вызывало удивление или не удивление, привлекали внимание курьезы. Не, не, там, не какие-то там жесткие там схемы нарушения, а именно курьезы. Ну какие курьезы? На, одной из избирательных, на одном из избирательных участков еще до начала голосования произошел конфликт. Супруга одного полицейского пришла на избирательный участок и потребовала, значит, чтобы муж не оставался с другим полицейским, с женщиной, в одном помещении закрытом. И произошла ссора, и пришлось вызывать отдельный наряд полиции. В другой ситуации, в Винницкой области, те же национальные дружины значит, обнаружили и вызвали полицейских. Там была попытка организовать карусель. Полицейский приехал, карусельчики убежали, за ними погнались национальные дружины, за ними погнались э, полицейские. Это все, так сказать, э, такой э, смешной водевиль для чеховских рассказов, наверное. Но в целом это говорит о том, что по всей системе, по всей огромной нашей стране обстановка была очень спокойная Это очень важно, сохранить трезвый ум и рассудок в этой ситуации. А в Винницкой области этих карусельщиков взловили, догнали? Таких? Да, да, они здесь в этих цифрах. Ага, зрозуміло. Еще yeah. одно уточнение все-таки стосовно другого тура. Вы сказали, что возможны взятки. Вы имеете на виду политические взятки или все-таки физические? Потому что я также, как и вы, внимательно слышал заявления кандидатов, которыми они достаточно колки которыми они обменялись после вот этого, в ночь выборов, после экзитполов. Это, возможно, политические стратегии штабов. И я думаю, что политики пусть решают, как обмениваться политическими программами и уколами, а нам стоит сохранять трезвым, выбирать А мені стоїть вместе с з э, громадським опора, вместе с з іншими э, этот процес, тому що це важливіше, чем эмоционально ловити емоції наших кандидатів. Угу. Дякую. Дякую. Панера Само мав запитання. Так? В принципі, повністю я хотів підтримувати міністра внутрішніх справ, в тому, що я дійсно хочу також подякувати всім українцям. Тому що відбулися демократичні вибори, і особливо подякувати тим українцям, які голосу не тільки голосували, але і організовували процес виборів. Але Арсен Борисович, от таке дуже просте питання. Вже чи вчора, чи сьогодні я побачив інтерв'ю на одному з провідних українських сайтів про те, як ви дійсно дуже компліментарно говорите про команду Володимира Зеленського. Я так вважаю, що Через те, що ви поза політикою, згідно з вашими словами, і через те, що ви маєте бути рівновіддаленими, чи у вівторок, чи у середу, ми очікуємо таке ж інтерв'ю комплементарне про команду Порошенка. насколько я понимаю, потому что интервью про команду другого кандидата, который вышел до дроту, мы уже прочитали. Читать это Спасибо вам за вопрос. Я думаю, что вы читали скорее заголовок этого интервью, который привлекает внимание, нежели его содержание. Я вам рекомендую прочитать содержание. В любом случае, за эти пять лет я достаточно много хорошего сказал о вашем кандидате, господине Порошенко, как, впрочем, не стеснялся и с критикой. И поверьте, вот здесь представляет Александр Данилюк мой бывший коллега по правительству Зеленского. И в администрации. Да, и бывший коллега Порошенко тоже. И поверьте, что если будет что сказать в адрес этого кандидата, я скажу. А сейчас я повторю только то, что сказал, что господин Зеленский порядочный человек из другого неполитического мира. И, и, и это стоит. Это стоит принять всем во внимание. Здесь есть большой плюс, здесь есть определенные риски, определенная неопытность в политической сфере. И напротив, кандидат Порошенко у нас очень опытный человек, с полным багажом политическим, со всеми плюсами и минусами. Это баланс, которым вы занимаетесь, а я буду заниматься обеспечением выбором безопасности. Я Правильно заразумел? Присылайте журналист. Так, и поля Вазовский такие, з двух складовых питання: Первое, как-то кажут, курчат по осени рахуют, тому... Ваші відчуття розуміння, не розкриваючи таємницю слідства, очевидно. Скільки з цих статистичних даних щодо відкритих кримінальних справ або складених адмінпротоколів, на вашу думку, будуть реалізовані вже в вигляді судових рішень з метою накладання пропорційних санкцій за вчинення порушень? І друге, у нас 21 квітня, вже дуже дуже близько всі висплюються. Ті, хто брав участь, півмільйона, як ви кажете, плюс членів комісії, спостерігачів, представників правоохоронних органів, але дуже хотілося, щоб виборчий процес на дільниці відбувався як мирно, так і вільно. Чи відомо вам, що на жаль є системна проблема щодо правоохоронців на дільницях, які, наприклад, не випускають нікого з приміщення для голосування навіть в ситуації, коли людині погано або викликають швидку. От чи можна на це коректно прореагувати? Тому що це вже не перші вибори, коли нам доводиться повідомляти на 102 про викрадення спостерігача, якого просто не випускають з приміщення подекуди по 12-13 годин після завершення навіть підрахунку голосів. Я пытался застатися в такой в комплементарній позитивній манері. Оля ставить конкретні питання. Да, так, звісно, вопрос є, і э, ми условимося тому, що Такую инструкцию давайте вместе сядем, пропишем. У нас есть время для этого. И э, недостатки тоже есть. И один из ключевых недостатков, например, голосование самих полицейских и спасателей на этих выборах. Так уж получилось, что в связи с системой вот этой вот открепления и делегирования наших сил большим распылением по участкам, наверное, процентов 40 наших. Э, полицейских и спасателей, и гвардейцев не смогли проголосовать, потому что были удалены от участка и занимались своей, своей непосредственной работой. Вот над этим мы будем сейчас тоже работать, над тем, что вы сказали, тоже готовы. Теперь по уголовным делам. Ну, надо знать, что по 26 производствам за эти три месяца мы уже передали материалы в суд, по 8 мы получили уже соответствующие приговоры. Как правило, это связано с административными санкциями. А теперь я вам задам вопрос. Как вы думаете, производство в отношении топ-политиков, которые нарушали, вот скажем, вчера, будут доведены до конца и хватит ли на это воли соответствующей? И, к сожалению и большому счастью, как говорил мой преподаватель математики, это не компетенция национальной полиции в моем ведомстве находящейся, это компетенция Державного бюро расследований. Когда речь идет о том, что, скажем, народные депутаты, их несколько, губернатор, мэр, нарушали украинский закон с точки зрения тайны голосования, соответствующее производство у нас находится. Вопрос, насколько будет принципиален орган расследования и суд, чтобы дойти до конца. На мой взгляд, это важно очень сделать. Конечно, за то, что Олег Лешко демонстрировал свой бюллетень или за то, что губернатор демонстрировал свой бюллетень, наверное, на этом этапе сажать в тюрьму никому не нужно. Но солидный бы штраф им бы не помешал. Это была бы великолепная превенция. Ру -ру -ру. Так, же как, так же, как и а, мы должны все-таки пресечь и наказывать людей, которые фотографируют бюллетень в кабинке и отсылают какому-то своему шефу. Там, да? И даже то, что мы вот в рамках превенции об этом говорили очень, очень серьезно и очень много, это тоже многих людей остановило от вот этого странного шага. И поэтому я думаю, что при этом этих выборов мы получим еще месяцев 6-8 расследования, которые будут идти длинно. Потому что расследование таких преступлений это не расследование детективов с Эркюлем Пуаро или э, с Шерлоком Холмсом. Это такая монотонная ситуация. Но когда мы получим этот результат, это будет очень хорошая превенция для следующих выборов, которые совсем не за горами у нас. Дякую, Паневакову. Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ, був біля центрального мікрофона вам, слова. Добре. добре, дякую. У нас в телевізійному ефірі. Коротка перерва. Кілька хвилин. Онлайн трансляція триває. Потім ми повернемося, і біля центрального боку мікрофону будуть представники і Петра Порошенка і Володимира Зеленського. А зараз буде онлайн трансляція, де ви зможете почути свої відповіді на запитання до присутніх тут людей.